Далее в нашей программе рубрика «Мы помним». Она посвящена 70-летию победы в Великой Отечественной войне. Сюжет Павла Танина о героях битвы на озере Ильмень. Были направлены на подкрепление наших войск, войск армии и фронта, ваши лыжные бригады. В трудных условиях Якутия выделила ваших лучших товарищей, которые здесь сражались на древней старорусской земле. Речь в этой кинохронике идет о 23 февраля 1943 года. Эта дата вошла в историю якутского народа как одна из самых трагичных страниц Великой Отечественной – битва на озере Ильмень. Бойцы 19-й и 3-й отдельных лыжных бригад получили приказ форсировать озеро по льду, чтобы задержать противника. Фашистское командование решило перебросить несколько своих дивизий на Курскую дугу. Это стало известно советской разведке, и советское командование решило помешать этому. И было решено тут завязать небольшой бой. Первыми 22 февраля в 11 часов ночи в направлении вражеских сил выдвинулись бойцы 19-й бригады, которая на четверть состояла из якутов. Преодолев 30 километров, они потеряли связь с остальными частями корпуса. Однако они почти перешли озеро и даже вышли на берег, но были отброшены назад. И до самого вечера 23 февраля находились под плотным огнем противника, который в том числе использовал артиллерию и бомбардировщики. Погибло 386 якутов, только якутов. А якутян, примерно около 1000 общей сложности. Где-то четверть всего. Да, четверть всего этой бригады осталась на озере Ильмени. К сожалению, с каждым годом живых свидетелей Великой Отечественной войны становится меньше, а участники якутяне, которые смогли пережить тот страшный бой, не дожили до наших дней. Но история бессмертна, и до наших дней дошли воспоминания солдат, запечатленные на пленку, и истории, которые они рассказывали своим родственникам, друзьям и коллегам. Так до нас дошла история Иннокентия Петровича Канаева. В 1941 году Иннокентий Петрович окончил педагогическое училище по специальности учитель начальных классов. Первый год войны преподавал в Горном Улусе. В 1942-м его призвали на фронт. В битве за Ильмень он получил боевое крещение. Был строгий приказ. У каждого бойца были лыжи и лыжные палки. Не дай бог потеряете хоть одну палку, попадете в трибунал. А Иннокентий Петрович был снайпером. У него с его взвода снайперская винтовка была только у него. Сказали: ну, Кеша, не потеряешь, все, не дай бог. И он этот палки, лыжи, снайперская винтовка держал, и пошли вперед. Уже мы приближались. Видим, что враг там на той стороне тоже сметется, понимает, туда-сюда бегает. А нам еще стрельбу не давали, командования не было. А мы все шли. Ну, приблизительно, наверное, километров 2 или, может, даже 1,5 километра не дошли до берега. И тут немцы по нам открыли прекрасный пулеметный огонь. Прямо сходу нам дали команду к бою. И мы кричали: за Родину, за Сталина, вперед! И мы давайте с песней даже пошли в бой. Последние километры озера бойцам удалось форсировать. Они дошли до берега. Как раз этот кустик начались. Когда как раз кустиком подошел, ему пуля попала в висок. Я потерял сознание, и до глубокой ночи я не приходил к себе. Когда я очнулся, уже было темно. Вижу, что что-то светит, гаснет, светит, гаснет. Оказывается, немцы ракетой подсвечивая, раненых расстреливали на месте. И, к счастью, меня разминули. Видимо, я не очнулся, когда они подходили. И считали, что я весь в крови, в голову. Считали, что мертвый. Бои за Ильмень продолжались 10 дней. Лыжная бригада понесла большие потери и была расформирована, однако с поставленной задачей справилась, отвлекла врага и не дала фашистам получить подкрепление на Курской дуге.
Остатки бригады влились в 150-ю стрелковую дивизию, которая прошла путь до Берлина и штурмовала Рейхстаг. И несмотря на то, что по масштабам войны потери, которые понесли советские войска на Ильмени, незначительны, для якутян трагедия 23 февраля 1943 года навсегда останется в памяти.